К сожалению, играли только три четверти. Последняя четверть остановились, когда то ступор, я не знаю почему. Сделали глупые ошибки, не забили легкие мячи. Сначала я два штрафных промазал, потом Бобров два штрафных промазал. Как бы пару потерь и все, и ступор на этом, и нам не хватило буквально. Потом просто опустили руки, мы стоять на последних минутах. Я очень хочу попросить прощения всех зрителей, которые нас пришли поддержать. Будем делать выводы, и будем на следующие годы стараться выигрывать. В Словении ребята играют по опытнее нас. И, конечно, у нас сегодня, я не знаю статистику, не знаю, сколько у нас потерь, но я же еще раз повторюсь, у нас очень много глупых потерь. Просто нас как бы где-то подпрессовали, и мы просто отдавали мячи в руки соперникам. Мы уже, может, я не знаю, поверили, может, победу, но надо было идти дальше, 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 забивать дальше. Как бы, и я думаю, если бы мы дальше подпрессовали, надо было не минус 10 очков, а плюс 10 нам очень много забили быстрых прорывов и очень много трехочковых. Как бы мы не справились с установкой тренера, тренер сказал, что 13 номер очень хороший снайпер. И не дать ему просто бросить трехочковый бросок. Но он нам забил сегодня 11 очков. Да, я не могу сказать, что зажались. Очень все прекрасно понимали, что победа в сегодняшнем матче нам даст дорогу на Евробаске. Я же говорю, в принципе, вышли уверенно, играли Нормально, три четверти. но вот именно последняя четверть, вот как-то в голове что-то у нас повернулось и перестали играть. Надо посмотреть игру, проанализировать, сделать выводы какие-то. Очень жалко, это не мы правила придумывали. Сейчас некоторые команды с тремя поражениями в группах пройдут дальше на Евробаскет. Мы с двумя поражениями можем не пройти. Но это баскетбол, это правило ФИБА. Будем посмотрим. Будем надеяться, что пройдем дальше.